Как не накосячить с входной дверью? Во-первых, в 90% случаев в новостройках застройщики устанавливают некачественные входные двери с плохой шумоизоляцией, без дополнительных распорок, с плохой системой открывания и закрывания двери. Поэтому в большинстве случаев рекомендуется ее просто поменять. Во-вторых, не спешите менять ее сразу после получения ключей. У вас будет еще идти ремонт. И чем быстрее вы поменяете дверь, тем быстрее вам ее просто угробят. Поэтому дверь меняем после чернового ремонта. В-третьих, все откосы делаем из наличников и доборов. Ни в коем случае не нужно вам красить эти откосы или клеить на них обои, потому что в этих углах они у вас всегда будут отбиты и испорчены, а восстанавливать их довольно сложно. Подписывайтесь на наш канал, там больше интересного.